Вітаю вас на каналі Page. Мене звати Артур Гмиря. І сьогодні ми поговоримо про матеріальну частину війни, про яку часто забувають. Тому що зазвичай ми звертаємо увагу просто на як просувається фронт, але за цим стоять дуже багато речей від техніки до снарядів. Про які сьогодні будемо говорити із Ігалем Левіним, військовим аналітиком і старшим лейтенантом Сухопутних військ армії оборони Ізраїлю. Вітаю вас, Галю. Да, і от хочу розпочати з того, що кількість ударів сил оборони в глибину Росії весь час тільки наростає. От січень 2025-го, наш місяць, в якому ми зараз вже став край продуктивним, тому що дев'ять об'єктів уразили у ніч проти 14 січня, у ніч на 21 ще сім об'єктів. І під удари постійно потрапляє нафтова авіаінфраструктура, заводи ВПК. І от почнімо з доволі глобального запитання. Наскільки це важлива частина війни впливає взагалі безпосередньо на фронт? З з любої точки зору, починаючи з вопроса переносу війни на територію врага, закінчуючи тим, що виносити інфраструктуру, матеріально-технічну базу, опять же, врага, вот, плюс продовжує всю ту тему, що у Росії красти хахілесове п'ята матеріальна база. Вот людей у них много, там, всякие такие вещи плюс-минус они там терпимы к потерям и так далее. Но вот как раз материальная база, вот, все, что касается вот, инфраструктурной и ресурсной, вот это как раз это их слабая слабая точка. Вот поэтому да, это максимально грамотно, вот это максимально верно. Более того, мы видим, что Украина копила и накопила вот, беспилотники, ракеты, возможности плюс э, западные партнеры дали, дали наконец разрешение вот уже несколько месяцев назад наносить как баллистическими так и крылатыми ракетами тоже удары вот и сейчас мы видим это фактически кампания то есть Украина проводит кампанию такую наступательную кампанию ударную ударную наступательную кампанию на стратегическом уровне вот э, выносит России как раз их стратегические объекты вот в первую очередь ну так как бы и заводы конечно же инфраструктурные но и ресурсные вот это НПЗ нефтехранилища и так далее помимо вот всего этого то есть, то есть самих ударов самого факта ударов по инфра... нефтяной и ресурсной всей инфраструктуре также удары по той инфраструктуры, которая обслуживает дальнюю авиацию, то есть которая наносит удары по Украине. Как известно, <coughs> Украина никак не может остановить стратегические бомбардировщики, когда они уже в небе. А Украина ничего не может сделать с авиацией, которая пускает постоянно по фронту бомбит с помощью фабов с МПК-модулями. Но можно нанести удары как раз по инфраструктуре, по складам с этими фабами, вот, по топливо хранилищем топлива, которые заправляются либо бандировщики и так далее, чтобы снизить интенсивность. И мы в целом видим, да, что на тех или иных поприщах есть успехи как и снижение интенсивности. Плюс, помимо этого всего, что я писал, это демонстрация американцам США абсолютной некомпетентности России в то, что они называют украинский кризис. То есть, то есть, то есть э, с точки зрения, вот есть Россия, и вот то, что происходит в Украине, это, это не российско-украинская война, это не война, конечно это спецоперация, это кризис какой-то, который происходит в Украине, и Россия должна с ним порешать, то есть должна как-то с ним разобраться. И администрации Трампа показывают, смотрите, ну, они абсолютно не, не контролируют ситуацию, у них все горит, в прямом смысле слова, у них все горит, все разрушается, война идет на их территории, ну, я говорю про Курщину и так далее, и так далее, и так далее. Вот. Поэтому мы это видим ни разово, а в виде именно компании. А чтобы эта компания была возможна, Украина вот копила и накопила свои ударные возможности. Вы загадали далекобийные баллистические ракеты, у нас и атакам с и Storm Shadow, насколько известно, ну, не Вот от насколько они важны от саме під час таких операций, потому что, здається, большинство ударов саме наносится украинскими дронами. Да, но Storm Shadow и і... Атакамсы были тут же замечены в ударах по территории России. Особенно, когда это высококачественные цели. Высококачественная цель, например, это какой-нибудь углубленный штаб, где находятся российские вот, там, генералы и командиры. Ну, штурмшедва идеален для этого. То есть там проникающий у него есть как раз там, боеголовка, где он может действительно там, войти в этот бункер и разворачивать его полностью. Вы дроном, лютый, например, дрон украинский, вы этого не сделаете. Он не может такой штаб накрыть. А что там этого может? А вот, дорогие, чи... потому что мне, мне кажется, этого не очень видно, делают что делают что-то россияне, чтобы обеспечить свои важные предприятия. Не, ну развертывают ПВО, вот у них есть эти отряды, в том числе все эти там пулеметные отряды на, на тачанках, как, как и Украина делает, но ну, эти вот группы. Но просто Проблема ну для них, для русских проблема. Проблема в том, что Россия большая, очень большая. И Вы просто она неадекватно большая, в том смысле, что вы не можете, не можете все закрыть. Как проходной двор получается. У вас есть очаговые вот, э, очаговые ПВО э, участки. Ну, всех остальных участков можно облететь. Облететь, обойти. И мы видим, как Украина наносит комбинированные удары. То есть сначала, например, наносится вот массированный удар дронами, чтобы вскрыть ПВО России. То есть, где сейчас эти очаговые у них участки ЗРК. А потом уже, например, утром или днем наносится повторный удар, уже понимая, где у них ПВО нет. Мы видели, как Украина это делает, и успешно. Вскрывая, где находится ПВО, а потом наносит удар и поражает объект. Ну, какой-то НПЗ очередной. То есть, наконец, большая территория России сгибала Наполона, его Гитлера, а помогала украинским дронам. Так, ну, большая территория России, она действительно является их... Ну, <кхе> С, с слабым элементом, ну, у, когда вы ведете войну, всегда нужно учленять, находить от, э, слабые элементы от, у врага. Один из слабых элементов их, это их большая территория. У них просто нет столько войск, возможностей, э, средств и так далее, чтобы все ее абсолютно прикрыть. Например, из такого более конкретного, на вашу думку, что можно на... развалить завод шахеди в Татарстане? Что такие объекты важны, они все же хорошо прикрываются и это уже следующий уровень задачи? Дело не прокрывается дело в том, что он далеко и туда мало одного-двух дронов, чтобы долетели. Туда нужно массовое все, и туда нужно, в том числе, какие-нибудь, опять же, те же атакамсы и трампеты, они туда, ну, они туда не долетают. Вот это вот даже близко. А дроны, которые долетают, они, ну, это как несколько уколов иголкой. То есть это нужно действительно массированно, много. Вот со со взрывчатки. То есть это, это действительно очень сложная цель, которая это... Проще провернуть якісь акти саботажу на території Росії самої. І От Головком Сирський в своєму нещодавному інтерв'ю ТСН заявив, що окупанти вдвічі зменшили норми витрат на артилерійських снарядів, натякаючи на самоудари, якраз таки в глибину Росії. І от як ви оцінюєте взагалі можливість російського ВПК на тлі санкцій, і якраз таки на тлі насамперед наших санкцій і ударів по їхньому ВПК. Підтримувати темпи виробництва тих же боєприпасів. А, а в чому вопрос? Ну, тобто, чи, чи можуть вони підтримувати темп виробництва, чи ні? Ну мож, Може бути і можуть. Але ми ж не знаємо цифри, нас самі цифри не діляться. Але вони производять. Ну, полностью обнулить под ноль, ну, нет, невозможно. Все-таки Россия большая, сильная, у них много ресурсов и так далее. Можно ли где-то эти темпы там понизить и вот, урезать? Ну да, можно. Вот. Но как бы цифры, цифры, цифры все равно никто не озвучивает. Ну, потому что мы мы закупивлю так с Півничной Кореи. Точно, там были разные цифры, там на 4 миллиона за 200%. Однозначно у них есть проблемы. Так. Однозначно у них есть проблемы вообще со всей ресурсной базой, у них есть проблемы и со снарядами, у них есть проблемы с техникой и так далее. Просто опять, если вы хотите именно цифры конкретно услышать, их никто не назовет, потому что сама Россия их не озвучивает. Вот, но то, что у них есть деградация и понижение возможностей, да, объективно есть. Потому что на это указывает в том числе динамика использования этого всего на фронте. То есть динамика использования. Как бы припасов, так, техники и так далее, и так далее. Когда может статься что-то похожее на критическую точку? Ну, то есть, когда будет прямо видно, что российские военные потужности, они страдают, что это уже видно через уничтожение их инфраструктуры? Если бы Россия воевала как, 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 как люди, по-людски, так сказать, вот, то критическая точка уже наступила давно, потому что мы видим, как они посадили в бой, это что называется, колечь полки. То есть, уже видели солдат на костылях, которых, которых до нуля отправляли в бой, это штурмы на «Жигулях», на легковушках и так далее. Никакая армия там, западная, скажем, американская, так бы не воевала. То есть мы понимаем, что если бы американская армия дошла до такого уровня, когда у них э, и когда у них э, на «Жигулях» отправлять в бой нужно, они бы становились, Они бы становились, чтобы нарастить, пополнить, вот, решить задачу. Возможно, просто уйти, как из Афганистана они ушли. Ну, чтобы понимать, что это тупик. Русские продолжают наступать вперед и продолжают гнать людей вперед, не считаясь никак несколькими как бы показателями. Вот. абсолютно не по книге. Вот. Поэтому никакие оценки здесь не релевантны. То есть пока у них есть люди и пока этих людей у них получают есть возможность гнать вперед, ну, запугиванием и так далее. Вот, а -а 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 они продолжают вот, стараться решать свои задачи. То, о чем говорила, говорили сообщество и аналитики, эксперты в прошлом году о том, что у них к концу 24 года начнет заканчиваться вот советские запасы техники и так далее, оказалось верным. Ну не просто так они пересели на не на мотолыги, господи, мотолыги это еще хорошо, они пересели на Жигули, на легковушки и так далее, штурмовать именно атаковать. Ну и на и самокаты побачили так. И самокаты даже были замечены, да. Вот. И то есть это все нет хорошей жизни произошло, потому что как раз у них действительно заканчивается, как сказали. Но все эти аналитики, они отталкивались от книжки. То есть как это нормальная там, европейская будет или западная, или израильская там, армия воевать. Израильская армия, если у нее закончится где то техника, не, не посадит людей на легковушки, на самокаты, и скажет что ты им в турмуте там полностью хизбалой какой-нибудь и так далее. Да никто не согласится израильских солдат на такое пойти на такое сумасшествие. А Россия продолжает. И вот ошибка была в всех этих аналитиков в прошлом году, потому что они не предвидели того, кто такие русские. Им плевать, они могут людей хоть пешком гнать хоть на костылях, хоть на самокатах, но, но гнать их вперед. Вот. Поэтому, да, у них действительно есть, действительно деградирует база, действительно что-то уменьшается и так далее, вот, но у них есть и другое качество, это то, что они с помощью вот этих вот запугиваний, обдулений, ям, унижений и так далее заставляют массу солдат у себя вот, идти вперед. Пока это качество у них есть, вот они будут продолжать стараться решать свои задачи. Где-то у них это получается медленно, медленными темпами, где-то у них это не получается. Вот. Но мы видим, что боевые действия продолжаются. А уж это, вплывает на эффективность. Конечно, потому что они тратят такое количество солдат, захватывая 100-500 километров, один территорий и так далее. В Украине это все болезненно воспринимается, потому что, во-первых, это украинские войны гибнут все-таки у хорошего мало, мягко говоря. Но во-вторых, вся вся тема, что там захватывающая немножко территории, воспринимается болезненно. Но если мы смотрим с точки зрения России, какой ценой это дается, у них уже больше 800 тысяч потери общие. Вот. И какие-то показатели там, техники вот, у них полностью уже фактически иссякли. Но ну, это абсолютно неадекватно. Это абсолютно неадекватно. Кстати, вот Трамп недавно комментировал и говорит, что если Путин продолжит, не согласится на сделку, продолжит эту войну, ну то есть все как бы будет, будет катастрофе России все это вести. Андрій Білецький також в нещодавному інтерв'ю у січні цього року зауважив, що росіяни так мають проблеми з технікою за підрахунком Росії в 2025-му залишається в резерві на базах зберігання близько 2800 танків за підрахунками осінтерів, з яких більшість застрілі моделі Т-62 і 72 і от станом на зараз Росія втратила близько за даними Генштабу 9800 танків за до за задокументованими даними Сінтерів 3700. І от мені цікаво, наскільки це критично, тому що у, у, у сучасній війні, війні, скажімо, де більше 50% уражень, це дрони. Наскільки танки, БМП і інша техніка, вона критична, реально. Вообще техника критична на фронте, не обязательно для штурма. Вам современная она механизирована, вам нужна техника, не обязательно танки. Вот, любая бронированная боевая техника, вот, особенно бронетранспортеры, для уймы задач. Вот. Любые задачи, которые сейчас есть, эвакуация, доставка, доставка солдат, доставка непосредственно воды, там, продуктов и боеприпасов. Вот э донесение, вот э гонец, да, такой и так далее. Если не работает связь, например, а э рейд, э изматывание, то есть, ну любая задача, любой вид боя и так далее, вам нужна будет там техника. Поэтому да, те техника нужна. Вот. Ну а там характерен тем, что это мобильная пушка. Кто откажется от мобильной пушки вот э на поле боя? Ніхто не оказывается. При тому, що дрони вкрай важливі, традиційні методи війни, та шарта, вона залишається також. Да, да. А, а разве що то показують, на інакше ну, іначе на, на, буде? Ну, коли говорять, що 60-70% уражень це дрон. Може... Так это нет хорошей жизни. Якщо Україні дати несколько соц і, і ФАБСУ МПК, ну, на почне начинать авіацію обробляти врага? Нужно понимать, что украинцы многие решения свои вот, используют тоже, не, не, потому что ну, чего-то где-то нет или чего-то где-то мало. Вот. Получили бы такое развитие стремительное вот, дроны, если бы у украины сразу было очень много артиллерии. На вашу думку, тоді які нові технології взагалі можуть стати вирішальними в майбутніх роках війни? Тому що зараз багато говорять про штучний інтелект Валерій Залужний казав якось українській правді про штучний інтелект. Але здається, що це ну, доволі далеко його використання і не не, не знаю, майбутній рік-два. На воді нічого річ, не буває, буває комплекс комплекс всього. Любое оружие, какое бы ни появилось, оно должно быть дешевым, чтобы оно было массовым. Почему и дроны захватили так все пространство, потому что они очень дешевые, 500 долларов за штуку. Вот. <клышко> Почему мы, мы, образовались проблемы с внедрением как раз, может, то, что называется, машинное зрение, или и, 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 вот те же там дроны, опять же, что-то поднимало цену. Дело намного дороже эти дроны. Вот. Ну, то есть, какие бы решения ни были... Придуманы, оно должно быть э, дешевым. Уже до сегодняшний день есть. Если посмотреть, даже на Западе куча наработок. Всевозможные: какие-то супердесантные глайдеры, робособаки, снайперы, всякие там какие-то супер дроны, которые все умеют универсальные и так далее. Это все очень круто. Но почему вы не, мы не видим это всего на поле больше? Оно все штучное дорогое. То есть оно там 1-2-3 экземпляра, оно очень такое хай-тек дорогое. А фронт он требует, вот как, как снаряд, как артиллерийская мина, как пуля, чтобы это происходило, массово, должно производиться сотнями, тысячами, десятками тысяч, сотнями тысяч. Вот. Поэтому, какие бы решения не были, в дущому году, году найдений во все буде завісить ат їх дівізний возможності призводіти та конвейером. А чи не була це до речі, помилка тоді армії НАТО, коли вони перейшли до дуже спеціалізованих методів і, і, і скажімо, пожертвували дуже сіль, сильно масовістю заради такої професійності і крайньої ефективності? У НАТО нет армии, НАТО это альянс. Есть армии ну, так. в альянсе НАТО. Даже что западные армии перешли на концепт маленькой умной армии, ну понятно, потому что это экономия, зачем огромные массы держать людей. Вот. Вы создаете, был концепт такой, такая идея, создаете небольшую армию умную, потому что война с большими государствами не предвиделась. А война с инсургентами-террористами не требует для вас, у вас такой большой массовости. Вам как раз наоборот нужно умное, точное оружие, чтобы конкретно от боевика, конкретно у Ладена где-то вот ликвидировать и уничтожить. Но оказалось, что война не только с Усама бен Ладенами, Вот Война большая, как была когда-то, она вернулась. И поэтому пересматриваются все концепты сейчас. Чи може Росія компенсувати втрати техніки через імпорт озброєння? тому що так ми вже казали про північну Корею, але є і Іран шахедами, є і Китай, який як виявилося, постачає частину частину складових для дронів, які просто складаються в Росії? От наскільки тут є великий великий запас позаду неї? Ну, мы видим, что Северная Корея, они закупают, с Ираном чуть меньше, но да, с этого все еще началось в 2022 году, это шахет, беспилотники. У Китая есть возможности, да, но мы видим, что, по крайней мере, открытое оружие ко происходит, и хорошо, что не происходит. Будет происходить, ничего хорошего в этом не будет. No. То есть вы не верите, например, в, в, в залучення Китая у, у цій Вот Ну тут дело даже не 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 веро. Я просто говорю, что пока этого не происходит и важно, чтобы США и Запад как бы показали Китаю, что лучше в это все не влазить. Как как вы думаете в взагалі... Почему еще может пролетать и и, и цели, которые, які розуміється, залишається нафта у нас и авиагаусь. Быстрые это объекты, вот любая ресурсная база. амбазин, как я уже сказал, это и, и нефти, это и э, заводы, производители, это, кстати, не и научно-исследовательские центры всевозможные, которые на ВПК работают российские, вот это все вообще обслуживает аэродромы их. Ну а вот, ну и другие стратегические объекты, в том числе ядерное назначение, как, например, Украина наносила уже по радару за горизонтному вот удар, удачно поразив его. То, то тоже важные цели, по которым можно наносить удары для того, чтобы, например, Россия там стягивала свое ПВО, свои системы ЗРК. And... Okay. У них же ограниченное количество систем, надо большую территорию, как я уже сказал. Вот. Украина может с помощью специальных ударов по чувствительным целям заставлять их Россию держать именно там, сконцентрировать свое ПВО. До речі, про виробництво ППО. Якщо ми знаємо, що, що танки ну, вони виробляються, виробляються точно не в такій кількості, аби покрити їхні витрати в Росії, то от щ, щ, щодо ППО, то здається, інформації майже немає. От можливо, ви щось знаєте: от, наскільки Росія може покривати свою потребу хоча б у відновленні від сотні до 200 танків в год. Так, так, а, а от щодо ППО. Не, без понятия, не знаю. Тем более у них очень много разных систем. Большой вопрос, да. о чем речь идет именно, там. С-400 новые производители какие-нибудь вот, фронтовые. Вот. Не хочу сейчас просто цифрами гадать и разбрасываться. Но, в любом случае, это невысокие не темпы. И опять же, какие бы эти темпы ни были, территория России на вы, сколько бы там ни производили, вы не можете все закрыть. Вот. Если бы Россия была размером с Польшу, тогда да, там можно как бы, герметично где-то вот обеспечить какие-то самые участки. А так, вот, Здесь вони поставили, ну, ви облетели. Вони поставили тут, ну, з другої сторони, обліті. Тобто, сам, саме через це і ми бачимо розширення зони ураження як такої. Те, те що вона не, не, не тільки далі в глибину Росії, але вона і по всіх, по, не прифронтових, а по граничних областях з Україною так прилітає і, і не тільки. Да -да. Угу. Тоді я вам дуже дякую, те, що погодились поговорити. І Галі Левін, військовий аналітик. Дякую вам.